Вот не прошло и полгода. Менял вот эту стойку стабилизатора. Вот. Обнаружился, оказывается, через нее стук. Вот сейчас попробую показать. Сейчас вот так вот. Вот это стук. Я вытер, там была смазка, чтобы видно было. Вот так вот она, видите, прогнула ее. Она била об железку, давила. Я не знаю вообще, как должно быть. Может, это вроде та стойка. Вот так вот она, не знаю, слышно будет. Об это место било, в общем. Видно, что она ее отсюда прогинала, прогнула. И с этой стороны тоже чуть. Эту я не снимал. То ли это такая конструктивная особенность. Разве она должна бить сюда? То есть, вроде длина, сейчас ее сравню с той, которая стояла. Которая стояла, у меня до сих пор туго ходит и вообще не стучала. Сейчас попробую показать. Так, вот была черная, которая грязная. Это была, вернее, стояла. Она даже в размерах разные они. Брал я это, ставил аналог. Не помню какой. Можно посмотреть, конечно, что я брал, потому что у меня там в заказах есть. Вот, и если сравнить вот так, то они даже вон по размеру разные. Длина-то у них, походу, одинакова. Да. А вот размеры даже отличаются, диаметр. Вот, и это у меня, она туго ходит, и ход у нее большой. То есть он не дойдет до того, чтобы стучать, скорее всего. То это ход уже сюда стучит, а в этой ход вот этот тот, а этот этот. Сейчас проверим. Разница есть. Вот разница в ходе. Так, сейчас. Да, вот здесь вот телефон вот так снимает. Вот. Настолько большая разница. Поэтому он ее и стучит. Диаметр меньше. И хода меньше. Скорее всего, может быть, это не для этой машины. Не знаю. Но длина одинакова, а вот этот ход не дает ей, если была она побольше диаметром, то ей достаточно было не доходить до вот этого стука. Поэтому так вот как-то. В общем, это вышло. Поставлю старую. Послушаем, будет стук. Стук был такой. В общем, борьба со стуками идет. Да. И устройство какое-то интересное. Что это вот здесь такое? Это для пыльника, да. Ну, это вот даже пыльник, сколько я проходил, больше 100 тысяч она проходила, по-моему. Да. И она вообще ни в одном глазу. Брал, по-моему, это оригинал. По-моему, точно не скажу, давно брал. Так, в общем, у меня перестал работать, включаться компрессор кондиционера. Полазив по интернету и в основном подсказал человек, что он не включается из-за, как он называется, забыл я. В общем, устройство, подогрев или как он, устройство вот из-за этого, вот, которое подключается в термостате встроенное. Здесь нить стоит какая-то. Ну, в общем, регулирует электронное включение-выключение термостата. Вот. Говорит, она вышла из строя. И чтобы
начал запускаться компрессор, потому что компрессор нельзя заправить по причине того, что когда компрессорщик вакуумирует, а потом пытается загнать туда фреон, то нужно включать компрессор, а компрессор не запускается. И по этой причине, надо устранить неисправность. Человек подсказал, что надо поставить перемычку вот сюда. Ну, не сюда, но перемычку, чтобы включался компрессор. Термостат не будет управляться электронно, он будет управляться механически. Потому что у него есть еще запасной вариант механическое управление. Ну, то есть, как обычно. Вот, чтобы сюда поставить, ну, это грубо так, ну, перемычка она есть. Перемычка, вот, сейчас покажу. Сюда подключается вот эта штука, вот этот разъем. Вот. Чтобы поставить перемычку, совет такой дали, ну, временную, до замены термостата. Вот сюда воткнуть перемычку в виде лампочки 5-ваттной. Ну, 5-ваттной было озвучено. Вот. Вот сюда, в общем, надо воткнуть 5-ваттную лампочку. Можно не подключать, не обязательно, но чтобы она стояла. И она будет работать как перемычка, позволяющая включать компрессор кондиционера. Вот. Поэтому временную вот такую надо сделать штуку. Поставить перемычку. Чем буду и заниматься. И попробуем. Ну, он говорит, что многие годами ездят, что до замены. Поэтому вот такое устройство у французов. Вот этот датчик подключается именно для управления электронным управлением термостата. Здесь стоит датчик температуры охлаждающей жидкости. Вот. И вот без этой штуки никак не включается компрессор. Тоже могли, в принципе, сделать его съемным. Вот это, наверное, внутри что-то там. Разобрать его, посмотреть. Ну, неразборный, поэтому надо менять термостат, чтобы он работал, ну, полностью работал, как ему положено. Ну, вот будем делать и посмотрим. Ну вот я снял эту проводку, которая вот это идет на нагревательный элемент термостата, или как там, управляемый элемент. А это на датчик охлаждающей жидкости. А это соединение с компьютером. Вот. Припаял я вот сюда 2 провода и лампочку. В общем, по совету товарища одного. Вот. Временная перемычка до замены термостата. Должна говорить, что если поставить перемычку на этот управляемый элемент в виде лампочки 5-ваттной, то компрессор кондиционера будет включаться. Ну, а термостат будет работать механическая часть только. Вот. Поэтому вот попробовал. Сейчас заизолирую, поставлю и посмотрим. Так, вот делаю тест на управляемый термостат после установки лампочки. Сейчас постараюсь показать быстро, потому что он идет короткий. Тест у него успеть показать. Сейчас я выйду из машины, нажму тест. Нажимаю ему тест. И быстренько. Вот что происходит. Лампочка начинает моргать, когда производит тест управляемого термостата. Вот, ошибки перестала показывать. Снялась ошибка управляемого термостата. И ошибка больше не выходит.